Кстати, я буквально позавчера общался с ребятами, многие из которых имеют отношение там, к правительству какое-то, да, и они говорят, что вот уже, уже э, коррупционные проявления в достаточно большом количестве как бы, присутствуют. Да? и была дискуссия, что вот давайте немножко еще подождем, пусть война закончится, и мы начнем об этом очень сильно говорить. Потому что когда война, не хочется подрывать все изнутри. Вот, но мне кажется, что мы не очень долго будем ждать, еще 2-3 недели, и если там действительно наберется ну, много фактажа, мы просто будем писать о том, что прикрываясь войной, как бы многие занимаются ну, безобразиями. Ага, вот это интересный анонс. Ну понимаете, война. Я, я уже готовы, давайте купаться, не будем я об этом говорить, давайте не будем критиковать, это все правильно. Но если прикрываясь вот войной, кто-то там в Министерстве сельского хозяйства какую-то земельку прихватывает, кто-то где-то еще что-то делает, то это крайне некрасиво. Очень за два-три недели вы начинаете говорить про коррупцию, если она не припенится. Да, если будут факты, я думаю, и это соберется вместе, это будет мощно, я думаю, нужно говорить.